Добрый день! Хотел вам представить наш практически законченный проект в жилищном комплексе Старокиевский. Квартира 71 квадратный метр, выполнена в стиле лофт. К сожалению, заказчики еще не перевезли всю мебель. Соответственно, мы какие-то мелкие работы не смогли закончить. Но тем не менее, хотел вам показать, что у нас получилось. Перейдем на кухню. Здесь видна рабочая стенка. Мы делали звукоизоляцию от боковых соседей, производили монтаж закладных под навесные шкафчики. Далее зашивалось все гипсокартоном и сверху наносилась уже декоративная штукатурка. Вот крупным планом, чтобы вы видели, что вот этот кирпичик и такая вот бетонная абстракция — это все декоративная штукатурка. Воплощение задумки дизайнеров. Сверху видны короба. Мы их выполняли из гипсокартона, сверху наносилась декоративная штукатурка, ну и получилась такая имитация монолитных балок. Далее потолок и ниша под карниз под покраску. Также хотел показать вам алюминиевую окантовку, которая идет вдоль окна. Вот крупным планом подрезки. Все выполнено очень аккуратно. Полы везде паркетная доска. В коридоре и на кухне потолок гипсокартоновый. Стеклопол, шпаклевка и покраска. Ну и далее переходим в гостиную, которую можно разделить на две зоны. Слева от меня подиум. Заказчик очень любит играть на электронных барабанах, поэтому это своего рода такая мини-сцена. Также мы делали специальную прослойку внутри подиума, которая будет гасить вибрацию. Ну, возможно, соседям будет жить немножко легче. Здесь видны плинтуса скрытого монтажа. Также мы производили монтаж напольного конвектора. Стены в этой зоне и потолок покраска. Справа от меня зона отдыха, но, к сожалению, она еще до конца не закончена. Стены декоративная штукатурка, потолок от строителей бетонный, вскрытый лаком. Но по проекту здесь должна быть алюминиевая решетка. Также нет светильников на потолке, на стенах. Соответственно, после окончания всех работ все будет выглядеть очень симпатично. Двери скрытого монтажа, они ведут в спальню, но туда мы заходить не будем, так как хозяева только-только перевезли свои личные вещи. Справа от меня ниша, в которой находится стиральная машина, сушильная машина, бойлер, но мебельщики также ее не успели закончить. Здесь все будет закрыто. Далее переходим в санузел. Пол, стены и потолок микроцемент, видна ниша с LED-подсветкой, смеситель внутреннего монтажа, лейка малая, большая, вот такая вот длинная тумбочка с умывальником, инсталляционная система зашитая. Полотенцесушитель, стены, повторюсь, микроцемент. Вот, что хотела сегодня вам показать. Мы уже договорились с заказчиками о проведении фотосессии по окончании всех работ, когда станет все уже значительно красивее и лучше. И, собственно говоря, поделимся с вами фотографиями. До новых встреч!